Вітаю в ефірі. Програма стосується нас. 6 січня депутати Южінської міської ради дали згоду на передачу КП Южінська поляниця в комунальну власність. В одному з пунктів йдеться про подальшу передачу підприємства в оренду. Сьогодні ми спитали жителів міста, як вони до цього ставляться. Я розписалася, там ходила за хлібушком, і хай остається. Ну що це вони роблять? Вже таке натворили, що ще, ще й паляницю хоча забрати. Сейчас она в коммунальных этих самых довладениях. Я считаю, должна быть, если они, так сказать, нормально работают, получают прибыль, платят налоги, зачем их? Кому-то отдавать. Там в верхах есть власть, им виднее сверху, как решать наши проблемы. Мы же внизу живем, не знаем об этом, Об а им все виднее. Посмотрим, будет это угодно, и лучше нам будет или нет, не знаем. Ну шо, идем 31 на что, идем 31-го на забастовку. Ну, думаю, что-то решится. Южанская пыльница должна быть в Южном. Тем более, что Ивану подарили ее Южному бесплатно. Почему? Я бы хотел, чтобы вы... Местный хлеб был, потому что если заметят некому, будет хлеб оставлять в южный. Если это подарок городу, значит это пусть будет подарок городу. И я считаю, что там уже столько людей работает уже многие годы. Как бы сначала как подарили городу, то я считаю, что оно должно остаться городу. Никакой аренды. А если уже аренду, то тогда самим ребятам, которые там работают, вот ими предлагать эту аренду. Но никак не кому-то чужому человеку. Какой хлеб вы предпочитаете? Конечно, только южнинский беру, угу. потому что кто-то отрубями, кому-то что-то такое как бы обиденный. Ну, кто что любит, но я считаю, что наш хлеб лучше, чем городской. Мне не нравится городской хлеб вообще. Не то, что там я, просто выбор только за нашим хлебом. Я южнинский беру. Ну, с поляны тут он нас открыли, э, як, э, будочку тут, то я собой хожу туда и беру хлебушек. Я вообще-то одесский беру, но чуть-чуть испортился хлеб в Полинете. А сейчас мы в последнее время берем одесский хлеб. Раньше был хороший хлеб, вкусный, сейчас чуть-чуть испортился. Ну, все равно он нужен будет, наш хлеб южинский. Раньше был вкусный, сейчас чуть-чуть испортился. Надо, чтобы работал, чтобы была своя пекарня чтобы у нас был свой хлеб, чтобы не ждали его с Одессы. Я считаю, что так. Черный хлеб вот серый, который сейчас уже стоит 9,50 по какой-то причине, я покупаю одесский хлеб. А вот булочки и там есть, я не помню, как называется еще, южненский хлеб, я покупаю южненский. То есть вот так вот. Очень вкусное тесто, очень вкусные булочки. Они все нормально делают. Мы берем сейчас коминтерновский. Он Почему? очень вкусный, он не крошится. В нем все есть, все те вещества, которые они, видно, вкладывают в него. И хлеб полно такой хороший, без крошек. Серый, пшеничный и белый от кожица. Хлебчик вкусненький всегда. Выручают, вдруг и погода не такая, вдруг, а они ж мышлю, в дома. Одесский предпочитаю по той причине, что я люблю Южненская Я Южнинская поленница этого не печу. Хороший хлеб, І многім подобається, навіть дісіти приїжджають. Просто штаб-асортимент додали. Більшість жителів міста, з якими ми поспілкувалися, хочуть, аби в Южному була своя пекарня. Про роботу Южницької паляниці відгукуються позитивно. Це була програма, стосується нас. Нехай щастить.